Но все равно а помощь все равно будет идти. И если говорить про Китай, у Китая свои апофеозные планы захват мира, да, или же полмира. То же самое у Кремля и то же самое у Трампа, то есть у тех, кто стоит за Трампом. Ну, до реального мира нет. Вот реальный мир. Для этого еще нужен определенный путь. Видите, нам навязывают, нам навязывают совершенно другое. Здесь неяка хитрость, нека хитрость. Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі Кого Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас приєднується терологиня Олена Дюн. Пані Олена, рада вас бачити. Вітаю. Вітаю. 5 березня ми записуємо це інтерв'ю, і а, чесно, мені здається, зараз всі питання плюс-мінус стосуються одного і того ж. А, власне, сьогодні ранком вже почули результати прес-конференції, яку дав Трамп, точніше, промову його. А, дещо риторика почала в нього змінюватись, але тим не менш, що від нього чекати, і взагалі чи варто щось чекати від Трампа в Україні? Да? Так. после вот этого выступления в Конгрессе. Что знает Украина от Трампа? Украина от Трампа. Трамп сам вы там. Ой, ну... Смотрите, ну, здесь сам Трамп, да? И, э, то есть, перед ним стоит цель. Захват ресурсов, ресурсов, ресурсов. Вот это цель его. Пентакли это ресурсы, это еще и территории. Значит, что мы от Украины, он хочет, видите, он хочет там какие-то э, тайны вот эти получить ресурсы. Так как он хочет, э, у него не получится. Но что-то он получит. Я, мы, я уже смотрела эту тему. Давайте так. Даже если предположить, что будет подписано что-то, смотрите, даже если, как там говорят некоторые, что есть там какое-то соглашение, да, которое нам не афишируют, оно все равно как бы не будет работать по определенным причинам. То есть в этом нет такого, ну, какого-то, чего-то такого для нас страшного. А по сути, видите, в обмен, если там нам не дают на самом деле, ни гарантии ничего, ничего, ничего. Это касается как Украины, так, и, как видите, других стран. Захват, захват ресурсов в одни руки теми, кто стоит за Трампом. Знаешь, что это будет подписано между Украиной и США ухода про корреспондент Купалыны и на каких умовах она будет? Ну вот то, что я сказала. Она по всей видимости по любому она будет подписана. Но по итогу она не будет, вот то, что я говорю, даже если учесть, что там есть тайный пункт, да, который там некоторые говорят, что там нам не все говорят, оно все равно работать не будет. Ну не будет, что-то произойдут какие-то события, которые, ну, либо расторжение этого договора, либо еще какие-то глобальные события, которые не дадут воплотиться планам по Украине именно то, что касается Трампа. Ну и тех, кто за ним стоит. Тобто і поганому не дадуть статися, і хорошому, відповідно, теж що... хорошому нам теж мішають, нам вставляють палки в колеса, Да. Загалом, на самого Трампа що чекає, тому що ми бачимо, що американці не теж дуже незадоволені його методами кермування країною, і акції шалено американські падають. Що чекає на нього безпосередньо? Можнаєте. Я не знаю, каким образом. Мне трудно объяснить. Все время одни и те же карты. Конец его, у него либо убийство э, в транспорте, да, при перемещении, при передвижении. Но у него, правда, и серьезные проблемы со здоровьем, что раньше, да? Ну, то есть у него негативные карты. Но почему падает то, что есть какое-то соглашение, видимо? Вот все время падает то, что э, после него может быть его сын. Каким образом? Непонятно, потому что, ну, это же должность выборная, да? Президент вот, какой раз смотрю, смотрите, одно и то же, какое-то тайное соглашение по другим картам как бы завещание есть, да? Или что-то такое, видимо, на основе этого соглашения, что может быть следующим президентом США его сын? А сейчас, что до Украины, все же допомога Украине ведь США будет продолживать. Я вчера делала, расклад будет. Будет, он изменит свое как бы, отношение к этому, потому что, видите, рост недоверия к нему растет, и к нему очень много претензий, и, может быть, не в том объеме, но за что то что-то более ну, крупное, что ли, но все равно, а помощь все равно будет идти. Потому что это для него в данной ситуации, то, что с ним происходит, дать помощь Украине или же возобновление помощи, отменить, да, вот это то, что он приостановил, это для него как по картам некий спасательный круг в той ситуации, то, что против него выступают в США. В том числе. Будет помощь, будет. Щодо Росії, яким буде е, їх спілкування? Це буде союз, братерство або навпаки, можливо, е, союз. будуть конфлікти? США. Союз, союз. Ні. Союзу точно не буде. ніби? як карта говорить, ні. Видите, вот за ними, за ними стоит, что за Трампом? Некая глобальная система за командой Трампа. Что за Кремлем? Такое впечатление, что за ними стоят одни и те же манипуляторы игроки, которым надо воплотить свои планы быстро. Вот здесь это, эти планы они должны были воплотить вчера. А исполнители Кремль, руками Кремля захват территорий, присоединение территории. Здесь речь идет не только о Украине. Если вспомнить карту Симпсонов, да, возрождение СССР-2, только там же и Европа показана, да? Сюда входит красным. Э, в таком плане, чтобы навязать определенный порядок с определенной идеологией, с определенными целями, на определенных ну, эм, таких тоталитарных условиях, Возврат к прошлому, это возврат, собственно, к тому, что было раньше, это очень схоже на фашизм. Вот и все. что Да, это да, к этому все идет, да. Если мы посмотрим на Россию, у них уже внесен в Госдуму закон о том, чтобы передать тюрьмы в распоряжение ФСБ. Это как было в 1937 году когда ни адвокаты, ни суды, то есть без суда и следствия, да, люди исчезали без суда и следствия. А по сути, правильно написали в комментариях, это же как бы первым придумал эти гулаги и концлагеря Сталин, а Гитлер уже позаимствовал потом у него это, да, по сути. Ну, вот в, в таком плане все идет. Зараз також почала з'являтися інформація про те, що Китай може відправити свої війська на а, тимчасово окуповані території для підтримки РФ. Чи дійсно таке відбудеться найближчим часом? Китай відправить свої війська. Нет, он сильно хитер. Я не вижу этого. Да, могут присутствовать, даже сегодня может присутствовать какие-то китайские военные, но у меня был такой расклад, что Китай сейчас тщательно наблюдает за ситуацией все, что происходит, в том числе то, что касается, понятно, Украины, мира и вот этого, вот этих действий Трампа. И Китай понимает, что от него хотят таким образом оторвать Россию. И он этого не позволит сделать, потому что он считает Россию, кремлевскую власть своей чина. У него свои планы на это. Здесь нет. Здесь то, чтобы исследовать, анализировать, набираться опыта в таком плане, вот то, что касается войны. И он вообще считает, Китай тоже являлся той фигурой, которая подтолкнула Россию к войне да, с Украиной. Но он же тоже никто не думал, что Россия такая же офисе... ну, пафосная, да, вторая армия в мире, и так она застрянет и заглохнет в Украине. Естественно, что на сегодняшний день он считает кремлевскую власть, она все время идет по дураку. Дурное управление, дурное руководство. То, -то прямой допомоги от не будет? Зараз. Военными нет. Ресурсами. Китай будет помогать ресурсами. У них есть какие-то совместные договоренности, что-то совместное они производят. И я так понимаю, что вот это, оно перетекло из России карта России в Китай. Знаете, чем здесь? Здесь все время идет одна и та же карта как бы товары двойного назначения. И если на выходе это будет что-то военное, да, то, что используется в войне, вот ну, даже взять те же дроны, да, опять же, это с целью испытаний, посмотреть возможности вот в таком плане. Новая концепция чего-то нового, чтобы потом Китай смог этим воспользоваться в своих целях. То есть если говорить про Китай, у Китая свои апофеозные планы захват мира, да, или же полмира. То же самое у Кремля и то же самое у Трампа, то есть у тех, кто стоит за Трампом. Все прямо, ну, такая вот, а если учесть еще Эрдогана, который тоже хочет воссоздать Османскую империю, ну, прямо все такие с глобальными планами. Дії Європи зараз які будуть, чи надалі вони будуть максимально залежні від США і намагатися вгодити до США, чи все ж таки будуть намагатися відокремитися і діяти самостійно і йти на радикальні міри. Європа буде надіятися на США. ну, опять же, Европа, туда входят разные страны. Там есть страны, которые прихильники России, как мы знаем, а есть некоторые, определенная страна, где женщина, прихильник Трампа. И, естественно, что она будет пытаться как бы вести такую свою политику, политику идеологии Трампа. А что за этим стоит, мы уже знаем. Не, она как-то будет консолидироваться, объединяться, объединять свои усилия. Теперь Европа как бы или нас глаз упала, и она понимает, что им надо защищать свои границы, защищать себя от потенциального агрессора России. Помогать Украине, да, будет. Здесь четко. Что будет, Зараз европейской поддержки, враховуючи, что с США достаточно хитка ситуация. Достаточно европейской Нет, тут недостаточно явно, это правда. Помощь будет нет. Нет, здесь, я так понимаю, что здесь идет речь о другой, более влиятельной стране. И так понимаю, что это Британия, да, Великобритания, которая будет оказывать хорошую помощь, финансы и то, также вот то, что касается защиты, ну это плюс еще защиты неба, ну то, что касается воздуха Украины. Что ж, сподіваємось, что так оно и будет, чекаем на эту поддержку, на допомогу. Хочеться, щоб звісно її було достатньо. А, давайте зараз розуміємо, що Росія а, дещо користується нагодою а, таким слабким становищем у світі України, яке зараз на превеликий жаль, дещо відбувається, а, і подейкують, що будуть масовані обстріли, що знову під прицелом буде енергетика України. Чи зараз втягнути ворогу запланованої лишити Україну без світла? агрессия агрессоров кремного да составить Украину ну блэк-аут да создать блэк-аут остались без свет ну такие планы есть да есть такие планы здесь не только случаи ведресятся в реальности че вдастся сейчас посмотрим тут и энергетика тут и то что горит ну это можно предположить куда они били в последнее время газовое сховище. Тут другое у меня выпадает. Сейчас удастся оставить. Удастся. Но опять же, нет, в, в полной мере нет. Ну, понятно, это какой регион, да, какая область, к сожалению, где-то эти проблемы есть. Здесь, видите, здесь опять же выпадают э, такие карты, которые желание создать в Украине башню, создать какую-то трагическую ситуацию уже не первый раз. И эта башня висит достаточно долго, чтобы таким образом попытаться где-то сделать рывок. Все, что касается их ресурсности, на сейчас у них ну, они достаточно слабы, хотя их много, поэтому им нужна пауза в войне. Чтобы таким образом получить, да, тоже ну, Медленно, медленно идет продвижение. В таком плане. Вот здесь есть опасность того, что... Сейчас посмотрим. Будто они периодически это показывают. Насколько это получится. Создать какую-то трагическую ситуацию. Таким образом сделать где-то рывок, прорыв. Перекрошу. Закажи. Хочется сделать своего давай. Это как какие? Это не по не в прямую. Я не знаю, как это каким-то. Это еще тут по воде что-то. Да, может как вариант быть. Не по не по, если по итогу смотреть ограниченные возможности и действия спецслужбы наших или допустим действия наших украинских вооруженных сил ну какую-то что-то такое нехорошее они не затевают и причем смотрите это э, если мы говорим какую-то создать э, трагическую ситуацию это не обязательно что это может быть с воздуха Потому что все-таки э, они пытаются выставить себя в другом свете, что, видите, как Трамп... Он же не признает Россию агрессором. Mm -hmm. Здесь больше э, подтекст на диверсионную деятельность внутри Украины, когда использование молодежи и подростков в том числе. Опасность идет. Да, К сожалению. Також зараз стояло питання того, що США може зняти санкції з Росії. Чи дійсно будуть вони зняті, і чи є ризик того, що взагалі буде Росія без санкцій? США знімуть санкції. США знімуть санкції, США. Ну какие-то, к сожалению, она может снять. Причем это, опять же, это касается все, что определенных каких-то, по сути, одни и те же карты, каких-то важных персон кремлевской власти или же приближенные к ним, вот эти гомонцы, там, фигуры Путина, потому что на них наложены санкции. И э, это, возможно, олигархат. Я не знаю, как, я до сих пор не знаю, как в России называются те, кто у нас олигархи. Как, может, они также называются. Вот что-то типа такого у них. Ведь, смотрите, недаром у него, э, он сделал как бы такое заявление, сколько там, 5 миллионов долларов, да? И ты получаешь гражданство США. И таким образом, кого спасаем? Вот такие и побегут. То есть для них 5 миллионов это не проблема. Вот в таком плане, да. Спасать будет. Ну, за счет этого обогащения, за счет этого переток, ну, приток денег. То есть, да, что-то может снять. Також питання ядерної зброї, коли це все сталося, українці почали відкривати збори на власну ядерну зброю, на її виготовлення. Рекордні суми були зібрані за досить маленький термін. Чи є дійсно перспектива того, що найближчим часом в Україні таки з'явиться власна ядерна зброя? Українському Но она э, в каком-то вот, мне все время одни и те же карты. Она в новом формате у нас будет. Новая. Э, ой, не так в таком плане, как старая, да, которая когда-то была. А это что-то новое. То есть она будет у нас. Другой вопрос, как и она появится, за счет чего появится, мы говорить не будем. Но у нас что-то такое будет. Но это более модернизированное, мне тяжело сказать. Это более, все время они показывают новое. Да, я помню ваши прогнозы, вы же что это будет. Что-то другое, да, с элементами нового, наверное, более такого. И вот опять же, если смотрите, если мы смотрим то, что касается украинских вооруженных сил, ведь очень много модернизировали наши ребята. Ведь по сути, да, в Украину поставляли все старое. За счет этого там Европа обновила свои военные ресурсы, США и другие. И мы многое что изменили, многое что усовершенствовали, многое что доработали. То есть настолько мозги, да, золотые мозги, еще по-другому можно сказать. Поэтому Украина будет занимать центральное место в будущем в поставке определенных и изготовлении определенных видов оружия. И это опять же, видите, здесь как бы это ну, для США для определенных э, тех э, магнатов э, военных, которые занимаются этим, это что же невыгодное, понимаете? Тут с какой точки зрения возьми, Украина невыгодной самостийно. Ми це прекрасно бачимо їх ставленням і тим, що вони бачать насправді в нас загрозу, серйозну загрозу, тому що поводили б себе зовсім інакше, якби це було не так. Що ж, але ми показуємо, показували, показуємо і будемо надалі показувати наскільки все ж таки неймовірна наша країна, і що нас не можна недооцінювати. Давайте тоді подивимося, якою власне на сьогоднішній день є перспектива завершення війни, чи взагалі вона є найближчим часом, і яким може бути це завершення сьогодні? Наймовірніший сценарій. У мене виходить, от на самом деле, якщо посмотреть, если ми говоримо о США, і ми говоримо команді Трампа, то як виявляється там не мир, на самом деле, а перемірі. Там за этим стоит подтекст того, чтобы, видите, чтобы планы руками Кремля осуществить, планы. Ну, то, что касается Европы. Что мы спросим на ближайшее время, может быть, мир реальный мир в Украине? Будет ближайшее время реальный мир в Украине. Ну, до реального мира нет. Вот реальный мир. Для этого еще нужен определенный путь. Видите, нам навязывают, нам навязывают совершенно другое. Здесь некий хитрость, некая хитрость. Это связано с тем, чтобы, допустим, повторить опять эти планы, да, по отношению к Украине. Ну, дать возможности набраться сил. Это Пока хочется... я не вижу мира. Вот чтоб настоящего мира вижу. Но давайте не будем втрачать надею. Ну да, потому что двойка. Она такая карта. И если мы смотрели раньше, все равно карты говорили, что неожиданно всякое может быть. Понимаете? Всякое может случиться. И тут еще речь идет о том, что кто-то должен уйти в мир иной. Я не знаю, папа или не папа. Многие пишут папа может быть, это не папа, но это какое-то лицо достаточно, которое играет роль вот то, что связано с глобальными системами, с тайным управлением. Когда вот эта политика э Трампа, Кремля, она как-то это все будет меняться в другую сторону. Уход от этого и что-то другое. Может быть, это будет связано с этим, понимаете? Поэтому Всяке може бути. А от якщо ми говоримо на зараз, на сьогодні з політикою Трампа це не мир. Це не мир. заморозка, до якої, на превеликий жаль, нас весь час хіля. Але, як ви сказали, є є варіанти, є кроки того, що все може змінитися, і будемо все ж сподіватися на те, що зміниться на кращу сторону для нас. Ми того варті як ніхто. Дякую вам, Леночка, дякую за вашу прогноз. Я впевнена, можливо, декого щось злякало, а хтось навпаки знайде промінчик надії в цьому прогнозі. Так, щось ви хочете. Ні, Нет, тут немає нічого такого, воно все було прогнозуємо. Все найстрашне, воно вже ну, такого нічого не може бути. Тому що все одно по-любому бачите, по-любому. Политика политикой, э, дипломатия дипломатией, а по картам выходит то, что действия наших ребят, действия вооруженных сил Украины, это э, получение некого козыря, тайного козыря, потому что есть планы у наших ребят и цели, и задачи перед ними стоят. Мы не будем говорить, какие это цели мы можем даже не, не вообще даже не думать, ну и подумать, то, на что они способны. И за счет этого получить то, что заслуживает Украина, то, что за что, к сожалению, большая цена, то, что мы теряем самое дорогое, то, что у нас есть людей военных, и гражданских. Это... Политика, видите, политика, она каждый тянет одеяло на себя и пытается, ну, грубо сказать, поиметь Украину с каждой точки зрения. То ресурсами, кто территориями, кто еще чем-то. Да, на превеликий жаль, Иван, якого не сталося, мы бачим. З року в рік, що ситуація навпаки дещо ускладнюється в плані допомоги підтримки, тому розраховувати дійсно потрібно тільки на себе донатити щоденно донатити для наших захисників, завдяки яким зараз маємо можливість слухати ці прогнози, говорити, говорити українською. Тому давайте все ж таки підтримувати і робити все можливе, що в наших силах сьогодні. А це все ж таки ну. и это же по-другому, это доказательство силы Украины, понимаете? Ну, даже тот же Трамп, да, пафосно все это, пафосно. Но насколько это цинично взять и приостановить помощь? Но это цинично, это подчеркивает то, что у Украины есть силы, и он таким образом пытается своей силой да, заставить нас прогнуться и пойти на условия Ну, це то же саме як 22-й рік і почало повномасштабного вторгнення, коли ніхто не давав ні єдиного шансу з ні Україні. Але ми і тоді довели всьому світу, що <свісно> ми з тим зв'язалися і зараз продовжуємо це доводити. На жаль, великою ціною, але віримо в те, що дійсно все ж таки досягнемо того, щоб. Дякую вам, пані Олено. Зараз звертаюся до вас, Любі наші глядачі. Хочу нагадати, що Олени Біон також є канал. Доєднуйтесь до нього. Доєднуйтесь до нашого каналу. Поговоримо про пусть. Підписуйтесь на дзвіночок, можете натискати, щоб не пропускати нові випуски. Ну, і лишайте свої коментарі, лишайте запитання. Будемо раді вашим вподобайкам і бережіть себе. Усім тихого, мирного дня. До побачення. До побачення.